обожнюю талановитих людей перед талантом млію завжди. І вже вкотре якась неймовірна дитяча радість приповнює від можливості спілкування з особистостями незвичайними, напрочуд цікавими і талановитими. Адже кожна така зустріч привносить і в моє власне життя якийсь особливий, глибинний, я б сказала, зміст, допомагаючи по-новому сприйняти і осмислити довколишній світ. Наталія Юрівна Хілобокова, заслужений діяч мистецтв України, педагог, художній керівник камерного оркестру Концертіно Кіровоградської обласної філармонії. Жінка дійсно незвичайна, талановита, ірудована, завжди коректна і дуже красива. А вы помните этот момент, когда вы вперше взяли до рук скрипку? Сколько рокевцев было? Впервые я взяла скрипку в руки в 7 лет. Я очень хорошо помню этот день, этот момент, когда я увидела скрипочку маленькую. До этого, безусловно, инструмент я видела, потому что это папа играл, и играл на инструменте, и эта скрипка сейчас у меня, я на ней играю. Это папин инструмент. А вот маленькую скрипочку я очень хорошо помню, как она выглядела. Я помню, что она была без струн, и это почему-то мне было очень больно, очень жалко ее. Она как будто бы была совершенно беззащитная, маленький ребеночек. И что-то такое щемящее чувство от видения вот такого именно инструмента, без струн, подставки. Вот. И моя жизнь сознательно как началась, мне кажется, с этого момента. Потому что до этого времени детские воспоминания, ну, безусловно, есть, но вот что-то яркое началось именно с этого момента. Есть династия Хилобоковых, это прекрасные музыканты, известные не только в нашей области, а известные во всей Украине. Эм, речь идет о том, что очень часто э, наш Кировоград называют столицей хореографии э, благодаря Кривохижа, Короткову, Пахиренко называют хоровой империей, благодаря Золотому Орфею и хору Любовича. И зачастую мы все-таки забываем о том, что именно истоки симфонической камерной музыки, как создание оркестров симфонического и камерного, происходило именно на Кировоградщине. И именно благодаря Юрию Павловичу Хилобокову. Папа был моим учителем. Я у него начинала заниматься в музыкальной школе, в училище продолжала учебу. Папа был у истоков создания музыкального училища. Сначала он был его заучем первым, потом какие-то годы он был директором, но основная его деятельность – это была работа зауча. И он был организатором и создателем коллектива «Симфонический оркестр». Он всегда об этом мечтал. Когда я училась в музыкальной школе, мы тогда уже… Это был совсем маленький коллектив, немного детей, несколько инструментов духовиков, духовых инструментов, и мы играли произведения, и были очень счастливы тем, что вот мы играем в ансамбле, в коллективе. Я тоже был какой-то маленький оркестр. А при образовании, при создании музыкального училища уже можно было э, мечтать, и, в общем-то, эта мечта была осуществлена, создать оркестр симфонический. Там играли взрослые студенты, в то время как-то были, или, может быть, потому что я была маленькая, казались они взрослые но были студенты и были ученики музыкального училища. И вот такой объединенный оркестр, он существовал какие-то годы, мы выступали с концертами, я очень хорошо помню, эти концерт — это была большая радость, и приходить на репетиции, выступать, играть эту замечательную музыку. И папа был моим наставником всегда. И даже вот уже сейчас, когда прошло 15 лет, с тех пор, как его нет с нами, я всегда о нем помню, думаю и мысленно с ним советуюсь, и очень часто мыслях и в душе своей посвящаю свое выступление ему. Насколько мне стало відомо, Камерный оркестр, самый створный про Кировоградской филармонии, был другим камерным оркестром на Украине. Был первый человек, который создал оркестр на Украине Игорь Шароев. Такой. Вот. И после этого организовался наш оркестр. И это был 1972 год. Я училась в консерватории, и оркестр, кажется, это был уже 73 год, когда они поехали на отчет области. И пригласили меня как студентку в консерваторию, тоже участвовать в этом оркестре. И мы выступали и получили очень высокую оценку жюри. И была у нас путевка в жизнь. Тогда же был госконцерт, УКР-концерт, и были гастрольные поездки. И вот у нас тогда уже сразу была такая вот путевка в жизнь. Вот начались гастроли. И сначала не у меня, потом я подсоединилась к ним, когда окончила музыкальное училище. И ездили с концертами по всей Украине. Были очень хорошие сцены, хорошие залы, филармонические залы, органные очень хорошие, разные, конечно, были, все, во первых приходилось выступать. И вот после того, как мы проехали, и даже после первой нашей гастроли, вот когда мы посетили эти города, вот как начали появляться оркестры. И вот так вот они зарождались и почти, ну не знаю сейчас как есть, но во многих очень городах были камерные оркестры, появлялись, рождались. Вже після того, як при обласній да, філармонії да, виник да. камерний, скажіть, будь ласка, а те, що ви дочка відомого авторитетного музиканта, педагога, це вам заважало чи підтримувало в житті в тому плані, що люди вони досить різні, і не зважаючи на якісь особисті дані, природні дані, а можливо і працездатність, якось все одно знайдеться. Хтось хтось скаже, звичайно, їй це здалося, тому що в неї такий батько. Знаєте, може бути це було, но. Але... Или я не помню, или это меня не очень касалось на самом деле. Потому что у нас была такая семья, у меня был такой папа, который никогда не делал ничего такого, чтобы вот как это, как бы сейчас, не то что модно, но во многих семьях такое есть, знаете, проталкивают своих детей. Вот никогда такого не было. Это действительно так. И просто когда я занималась, я хорошо занималась, я была хорошей скрипачкой. При поступлении в консерваторию это было просто поступление, и когда я приехала на работу, то ну, все было на общих основаниях. Абсолютно ничем никогда не выделял меня папа. Никогда. Даже, что я могу сказать, вот в камерный оркестр, когда я пришла на работу, потому что оркестр был создан еще тогда, когда я училась в консерваторию, по приезде, безусловно, я там работала, то я не сидела на Я не была солирующим музыкантом, я не была на первых пультах, я и сидела в конце. Это при том, что я закончила хорошо консерваторию, я играющая была музыкантом, и у меня квалификации, там высокие присвоения. То есть это действительно было ну, нормально, то есть честно и э, без помощи, без проталкивания моего папы. Поэтому тут нечего было говорить. И ничего такого не случалось, где бы вот он мне где-то так вот там... Забыв поблажку, какую-то поблажку или где-то меня проталкивали, где-то меня там как-то устраивал какие-то такие ситуации удобные для меня нет, все это было совершенно просто работа, просто нормальный труд, честно, это у нас было очень важно в семье. Нас воспитывали в таком в добре, в ласке, вот это, наверное, все сказывается и в дальнейшей жизни, даже не наверное, это, это правда так. Я помню, кстати, интересное такое было еще событие. Моя сестра, она была очень хороший специалист, очень хороший музыкант, и вот она, когда заканчивала музыкальное училище, она хорошо очень играла. И вот комиссия госэкзамена так получилось, что один человек, то есть было там пять, ну вот какое-то нечетное количество людей в комиссии, и разделилось: одни ставили четыре с плюсом, другие пять с минусом. И решающее было папина слово. Он поставил четыре с плюсом. Знаете, то есть вот так вот, это было честно, это... И я рада тому, что я была в такой семье воспитана, и я знаю, что я могу каждому человеку смотреть честно в глаза, потому что я тоже веду себя так же. Яка б интонация не звучала в словах Натальи Юрины, неизменным завжди залишается ее прямота, честность и вражающая вымогливость до себе. В ней удивительным образом сочетается талант и фантастическая работоспособность. Тонкость, чуткость, ранимость и огромная сила и энергия, которая позволяет вести за собой учеников. И такой сложный организм, как камерный оркестр областной филармонии. В ней соединяется чувство собственного достоинства, изысканность и удивительная простота и естественность. Наверное, это и есть подлинная интеллигентность. Вы сказали, что все нужно делать честно. Я не поверю, что вы скажете, что завжди до вас честно ставались оточивающие. На жаль, такая жизнь. Такая жизнь, ну а что делать? Знаете, вот надо всегда все прощать. Есть такое, на что надо не обращать внимания. А на что можно не обратить Ну, разговоры, например, ненужные. Разговоры куларные, так называемые. Разговоры не в глаза, а за глаза. Еще какие-то предположения, которые как-то до меня доходят, но зная мой характер, то люди не очень могут прийти мне, но ну, не захотят, наверное, со мной вот как-то решать такие вопросы, хотя можно было бы со мной просто прямо, честно, искренне решать какие-то вопросы. А то, что кто-то где-то сказал, я на это не обращаю внимания. Поступки тоже бывают. Но вы знаете ведь, ну что делать? Идти ссориться, я не люблю конфликты. Я их избегаю по возможности. Да, можно поговорить, я вспыльчивый человек. Вот, всякое может быть, но это я, быс я, быстро прихожу в нормальное состояние, я могу извиниться, я не держу зла на людей, потому что понимаю, что все важно. И понимаете, вот в жизни я давно поняла, что человек имеет право общаться с тем, с кем он хочет, а дальше создавать какие-то деловые отношения, и все. А приближать к себе те, кого я хочу. А кого не хочу, так не пускать близко ни, ни в душу, ни в сердце, никуда в себе. Краса ее совсем особлива, как краса природы, зелень весны. Адже Наталья Юрьевне притаманно, я бы сказала, вышукана шляхетность. Что а, можно сказать о Наталье Юрьевне? Она ну, очаровательная женщина, красивая. Это тонкий музыкант, это великолепный исполнитель. Это прекрасный организатор, это шикарный педагог. И а, эти все качества, вот она объединяет в себе. Какие вы вы ставите до артиста в оркестр? Я думаю, прежде всего, должно быть честное отношение к своему делу. Вот что это значит? Человек должен играть, и не только играть, а вообще, я считаю, человек, который занимается любым делом, он должен делать это честно и отдавать много времени, внимания. Тогда может быть качество, тогда может быть результат. Поэтому я требую и выучки партии, безусловно, я требую того, что составляет качество игры, из чего оно состоит. Вот над этим мы работаем, этим мы занимаемся на работе, на репетициях. Вот это вот самое главное. Мы счастливые, потому что мы можем давать каждый раз жизнь этой музыке. Ведь написанные значки – это значки, это иероглифы для многих. Но когда они оживают в руках музыканта, если это еще чувствуем, понимаем, знаем, что мы делаем, то это большое счастье людям, которые слушают. Инструмент скрипка, он удивительный, потому что скрипка оживает в руках человека. Во-первых, она сделана из дерева. Дерево это живое. Во-вторых, она скрипка, которая лежит на плече близко к сердцу с левой стороны, близко к душе. Ведь говорят же люди о том, что после человеческого голоса сам, самый совершенный инструмент это скрипка, потому что она поет, она может петь, и она может говорить душой человека. И каждый инструмент, которым пользовался музыкант, он несет энергетику этого человека. Ведь мы как создан, мы играем все время на одном инструменте. Да, можно покупать другой, и иметь другой инструмент. Но видите, пианисты играют каждый раз, приезжая или приходя в какой-то зал, они играют, или класс даже, они играют на другом инструменте. А у нас он все время с нами. Поэтому он становится родным. И он очень благодарный. Если только надо быть вот, очень честным и искренним. Если честно заниматься, знаете, даже в том, что вот можно заниматься и отвлекаться в этот момент. Вот как-то так человек создан. И ученики, и я в свое время, сейчас, и раньше. Бывало такое, вот я занимаюсь, и как-то время идет, но я не очень внимательно себя слушаю. Вот как-то мы так устроены. И вот тогда скрипка преподнесет обязательно какой-то сюрприз. Она ответит по костюму. То есть она отомстит за то, что я была с ней неискренна. Талант ей богатогранный. Она мая чудовых... Студентів при щось свідчать її нагороди на конкурсах всіх рівнів, але не заради конкурсів вона працює. Перше, головне, що вона, вона вчить любити музику, любити свою справу, буде самовітнені її. Вона багато над собою працює. Вона є чудова солістка, вона є чудовий виконавець. Вона умеет организовывать кросс-себе коллектив однодумцев. Она ведет и сам предмет специальности очень интересный, и работает с оркестрами, так как я играла и в камерном оркестре филармоническом концертино, и студенческом. То есть это бесконечный такой творческий процесс, и человек она ну, очень интересный и бесконечный энергичный. Мастерность выполнения в ее жизни неразрывно повязана с мастерностью педагогичной. І в обох цих сферах вона викладається на всі сто, тому що її величності музиці в житті Наталії Юрівни належить особлива роль. Власне, можна сказати, що музика для неї і є життя. Ви знаєте, що в кожному храмі є іконостас. От вона відноситься до нашої філармонії, до нашої сцені. в храме искусств, как к иконостасу. Вот за это я, конечно, и благодарна, и очень люблю. И она учит этому своих воспитанников. Я очень любила эту сцену, вот всегда с детства. И сейчас я ее люблю, всегда об этом рада говорить, потому что это особое место в моей жизни, вот эта сцена. Я ее люблю затемненную, освещенную, праздничную работу, рабочую, холодную, потому что часто зимой там холодно. Но, тем не менее, я очень люблю это место, это очень важно в моей жизни». Знаєте, про що я зараз подумала, якщо з дитинства такий яскравий приклад порядної, високородованої, інтелігентної людини, батько, який друг найперший, батько, який найкращий вчитель, напевно, вам важко було в сучасному житті обрати собі половину, тому що, на жаль, Такі чоловіки величезна рідкість і, на жаль, дуже важко знайти рідну душу, особливо коли приклад ідеальних стосунків сімейних в тебе був перед очима. Як ви намагалися обрати собі для своєї родини сім'ї? В в моїй житті, так случає, що я не старалася це робити. Вот, это был примір. Действительно, отношения в нашій сім'ї. Это... Было очень интересно, и это, можно сказать, даже чудо, потому что это так было. Но я не искала каких-то, знаете, вот как говорят, какой-то идеал там есть, вот он должен быть такого такого окраса, такие глаза, такой рост, такого никогда не было. У вас было много прихильников. С тьей массой вы же как-то мало выделили для себя? Ну, это только интуиция. Цикавый объект. Вы знаете, это только интуиция. Я благодарна судьбе, что в моей жизни была, есть любовь о том, что были... Мои, ну, это, в общем-то, личная жизнь, я не очень люблю об этом говорить, но тем не менее, я хочу сказать, что талантливые люди, с которыми я была вместе, которыми, которые мне дарили радость и любви и счастье, и я им отдавала взаимностью, отвечала взаимностью, я благодарна судьбе, что они были в моей жизни. И я была счастлива, и я счастлива сейчас, потому что есть любовь, и это самое главное для женщины. Ах так вот искать какой-то идеал, такого никогда не было. Как-то случались встречи, очевидно так, можно сказать. Это, эти встречи были, и интуиция, только это. А так, чтобы подумать, знаете, вот выгода никогда, расчет никогда такого не было, только чувства. Только чувства, которые двигали моей душой. А почуття у вас, Анакалы, до те людина, чем была схожа на тата, да нет, просто Совершенно противоположности. Совершенно нет, абсолютно ничем. Да, были музыканты, и в основном, да, музыканты, с которыми и творчество объединяло, жизнь, это было интересно, это было радостно вдвойне, потому что человек, который не только рядом любимый, но еще в творчестве любим, и у нас это все это звучало, получалось, и многие годы это, это было классно, это было очень хорошо. А вы э, смогли захлопаться человеком, э, я имею в виду человеком, который к э, творчеству не имеет никакого отношения? Вот музыканты музыканту это, да, это близко, потому что мне это важно. Вот когда человек не другого воспитания, вы понимаете, да не только там воспитание, вот как-то, ну, обязательно музыкант, обязательно играет на скрипке, нет. Но вот я считаю, что у музыканта более тонкая душа и больше, более эмоциональный человек но более творческий, что для меня очень важно, э, более романтичный, может быть, добрее, может быть, чем-то лучше. Ну, вы знаете, я как-то вот даже не готова об этом говорить, потому что я, для меня это не очень важно было. И вот я никогда об этом не думала. Вот так вот, было бы так или не было. Вот как было, так и было в моей жизни. Я рада и благодарна судьбе, что было так. профессии вашей донькой она не хотела заниматься на скрипке она вообще не хотела играть знаете я мечтала что вот э, я ей буду ставить музыку что я ей делала классическую музыку раннего возраста там буквально там три недели на клёгенькую и очень тихо но тем не менее, когда мой ребенок вырос, я уже была лет пять, и она же все время была в этой среде. К нам приходили студенты, которые мы ставили, у нас много записей было. Пластинки мы слушали. И она в этом во всем росла. И потом я говорю: Алена, иди послушай, надоел мне твой Моцарт, Когда ребенок года в три или четыре мне это сказала. Но потом она играла на скрипке с не очень большим успехом. Ой, успехи были хорошие, а желания было немного. Потому что она человек была вот ну, совершенно другого склада, не такая, как я. Я была очень добросовестная, к это очень удобный такой ребенок, дисциплинированный, знала, что надо. А у меня был свободолюбивый человек, который заявлял о том, что она хочет, не хочет. И если она не хочет, то она не хотела. Приходилось, конечно, долго уговаривать, много. Но, тем не менее, она хорошо играет, хорошо играла. Она закончила наше училище. Она закончила... По листочки. классу скрипка? Да, по классу скрипки. Она закончила Львовскую консерваторию по классической и сейчас она живет во Львове. Она один из организаторов коллектива, который называется «Бурдон». «Бурдон» — слово, название, вернее, коллектива от струны, бурдонирующая струна. Народные инструменты имели такую струну, которая постоянно являлась аккомпанементом, гудящая струна. Угу. Вот играет мелодию на какой-то струне, а это постоянно тоном определенным звучало. Вот от такого, ну вот у нее это этно направление. И она умеет играть не только на скрипке, на других инструментах. Струнных. Народных. Струнных. Да, струнных. На других инструментах она приобретает по возможности. Она очень любит это направление. Она вот как-то ушла от классической музыки. С большим удовольствием этим занимается. У них очень хорошие результаты. Они не существуют как вот коллектив при ком-то, при чем-то. Они сами по себе они есть на сайте. Это очень интересный коллектив. Я ездила специально в Киев, но запись это такое дело. Поехать просто послушать живьем мне очень понравилось, потому что это интересно, это ярко, это очень важно, что люди делают, занимаются, работают, выступают с большим удовольствием. И это жизнь, и это радость, и это, понимаете, это здорово было настолько. Я была очень рада и счастлива, что вот это именно так. быстро жизнь идет на самом деле. И кажется, все время впереди, впереди, знаете, вы вот как-то все время живете тем, что а вот, вот дальше, вот что-то будет. Но на самом деле так все быстро проходит, а потом оборачиваюсь и думаю, что может быть надо было, но я не жалею. Вы знаете, и оркестр, и то, что создался, и то, что вот сейчас это руководитель и детского, и взрослого, это, наверное, в самом деле просто, не наверное, я уверена, что это просто вот так должно было в судьбе случиться моей.